Быть во Христе – это погрузиться в Него, облечься в Него, стать одно с Ним. Не теологически, друзья, я во Христе, Христос во мне, а реально мы растворились со Христом, мы соединены во взаимоотношениях со Христом, мы оделись во Христа. Одеться – это буквально как вторая кожа. Ты одно со Христом становишься через взаимоотношения с Ним. Это не теологически. То, что мы провозглашаем, я во Христе, но мы живем своей жизнью. Если мы во Христе, то мы должны жить жизнью Христа.